Сегодня у нас на работе Mercedes-Benz 204 рестайлинг. Человек пытался восстановить морду своими силами. Я думаю, по закладным видно. Ну и в общем сдался. Сейчас покажу, почему. Капот тоже алюминиевый. Заварил капот, зашпаклевал, а потом, получается, расшпаклевал. Там пошли трещины. Фары, бампер, радиатор кондиционера. Желательно под замену. Ну и капот. Все это дело стоит в районе 150. Это только запчасти. Нива с нашими картавскими пробками, видимо, пытался объехать. Что-то пошло не так. Но будем делать.